Глядачі парламентського телеканалу Рада це програма позиція. Ми будемо говорити про театральне мистецтво. Гостем нашої студії є провідний балетмейстер, хореограф, засновник та художній керівник театру Київ Модерн Балет» Радо Поклітару. Радо, я вітаю, рада вітати вас у нашій студії. Отже, радо поклітару один із головних провідників сучасного танцю, прогресивної балетної режисури на пострадянському просторі. Як ви загалом оцінюєте сучасну українську хореографію? Ну, вы знаете, я хочу сказать, что, конечно же, мы пока не можем равняться с Европой по количеству, по качеству балетных коллективов. В принципе, когда я появился в Киеве, это было 10 лет тому назад, и был основан театр Киев Модерн Балет, тут был вообще вакуум полный в этом плане. За 10 лет произошло очень многое, и я рад этим переменам, потому что постепенно культурное пространство этой это Украины заполняется современным танцем. И э, это, не может, это не радовать, потому что современный танец во всем цивилизованном мире, в Европе, в Америке, э, это один из основных вообще, э, одно из основных направлений развития скажем, современного искусства вообще в целом. Просто на постсоветском нашем пространстве э, современный танец был не, не в чести особенно в, это, в советское время, его не было совсем. И то, что он сейчас появляется у нас, а то, что он развивается, это, это значит, что мы движемся в правильную сторону. Мы же хотим в эту Европу. Правильно? Мы хотим быть частью цивилизованного мира. Без современного танца, к сожалению, в, культурном, в культурной области этого достичь невозможно. Хотим мы этого или нет, он должен развиваться. А, Раду, тогда 10 лет назад заполнить этот вакуум было легче, а не сейчас? Но вы знаете, все равно нет такого удушья от, от количества современного танца, поэтому у всех есть свой зритель. И эти а, а, аншлаги на наших спектаклях, на спектакле театра «Киев. Мадам говорят о том, что потребность современного танца есть. Мы очень много гастролируем по нашей стране. Я не побоюсь сказать, наверное, мы самый вот гастролирующий театр. У нас огромная география от самых западных... Рубежей, до самых это, это, восточных. Мы были э, до событий на Донбассе, мы очень много раз были и в Донецке, и, в Луганске, до аннексии Крыма. Мы были в Крыму много раз. К сожалению, сейчас эти рынки, это отрезаны гастрольные, но тем не менее мы продолжаем ездить. буквально недавно закончился наш большой тур по западной Украине. А шанувальник э, танца, танцу там украинский, европейский? Ну, вы знаете, я вообще не очень люблю оценивать зрителя, потому что э, мы люди, которые предоставляют услуги, грубо говоря. Вот когда вы приходите в магазин и говорите, вот мне надо 300 грамм вареной колбасы, а продавщица говорит, М -м -м, ты мне не нравишься, не продам я тебе колбасу. Вот, поэтому мы приходим и работаем. А зритель всегда прав. Але вы баглывы на сегодня. Вин хочет новых и новых постановок. Это как стосовно да. изменения репертуара. Вы знаете, да. И поэтому и поэтому вообще театр живет от примера и это развивается он только, когда появляются новые спектакли. И поэтому э, какие бы ни были времена, сложные, тяжелые финансовые, кризис, война, все равно мы обязаны выпускать новые спектакли. Без этого нет будущего у театра Киев на и ни у одного театра вообще в мире. Но это надзвичайно дорого в нынешних особых условиях. Это очень дорого. Я могу рассказать даже, вы знаете, э, предстоит премьера 9-10 апреля на сцене Живного. Паласа предстоит премьера а, нового а, спектакля. Это гранд-спектакль, это большое масштабное шоу. Это будет современная версия балета «Жизель». Вот я решил сделать свою версию. Вообще мы этим занимаемся, у нас есть «Щелкунчик», «Лебединое озеро», «Кармен ТВ», есть свои авторские спектакли, но есть как бы и ремейки, сейчас такое модное слово. А, и это очень дорогой проект. И вы знаете, я хочу сказать, что вот очень много говорят про закон о меценатстве, про про э, как это необходимо принять. Да, угу. да, про. И в течение последних семи лет я искал мецената. И я вдруг понял, что я никогда в жизни его не найду. И в течение этих семи лет в основном меценатом театра был я. Такой странный бизнес. То есть я за свои деньги ставил новые, новые балеты. Я счастлив, что появился меценат. Это Людмила э, Терусалина, бизнес-леди, человек, который понимает, что только за культурой. Э, будущее этой страны и возрождение этой страны. Вы часто бываете в Европе, за кордоном. Как там поддерживают театральное мастерство? Совершенно другой уровень поддержки. Вот могу сказать, например, про... У меня есть такая любимая страна в плане современного танца, это Голландия. Вообще надо понимать, что Голландия, это по большому счету для меня пример вообще поддержки искусства и поддержки театра. Голландия чуть-чуть больше, чем Одесская область по площади. Вот представьте себе, в этой стране 225 отдельно стоящих театральных зданий, которые функционируют. И вы хотите сказать, что в майже в каждом театре есть шлаг? И, в каждом, и каждый театр постоянно забитая эта программа. Я не, буду, я не готов судить про uh -huh. билетное хозяйство, вот, это очень тяжело. Но сам факт, что в менталитете у, у, у голландцев мы должны ходить в театр. И это из поколения в поколение. И поэтому, когда мы там бываем на гастролях, к нам приходят и старенькие, І маленькі. Я розумію, що ці маленькі виростуть і приведуть своїх дітей, і це буде безконечна цепочка культурного розвитку нації. Раду, я думаю, що українці б не проти ходити в театр. Головне, вартість квитків не так часто можеш собі дозволити. Ну, якщо говорити про, про цену на білети, ну, грубо говоря, 350 гривень. Да? Это дорого или это ну, или ледяное? Средний дешево? заработок где-то около гривен, тысяч так да. ну вот если вот говорить самые дорогие билеты, 350 это гривен. Сколько человек оставляет в супермаркете сегодня за один поход? Ну разумеется. Да. Що... И понимаете, что и находятся, находятся деньги на то, чтобы посидеть в кафе, и находятся деньги на то, чтобы посидеть в кинотеатр, да? Ну то есть тут тут выбор каждого человека на что потратить эти 350 это гривен. На, соприкосновение с живым, настоящим, это искусством, которое создается здесь и сейчас для тебя лично. Мощный такой энергетический посыл идет. Либо, ну, как бы, либо проесть, либо пойти в кино, либо, либо, либо. То есть. Поклитару завжди открытый экспериментом своей души и не зупиняется на табу. А, как сегодня такие коррективы спрямая сучасна публика? Всегда интересен э, авторский театр. Грубо говоря, если мы будем говорить про, про это Жизель, да? Угу. Есть всегда возможность у, это у зрителя пойти в национальную оперу, э, в Киевский это муниципальный театр оперы этой балеты. И там, и там есть. Это спектакль Жизель, или любой другой театр, где вот классическая версия угу. э, «Жизели», да. Угу. Но есть возможность пойти в Киев на балет и посмотреть на Жизель, которая пропущена сквозь автора который живет с тобой сегодня и сейчас. Который Классичная присутствует... версия и сучасная версия. Насколько истотно выдрезняются эти два варианта? Ну, если говорить про мой подход к творчеству, то это всегда, это название сохраняется, то есть это Жизель, сохраняется имена персонажей, это Жизель, Альберт, Ганс и так далее, в классической версии. Сохраняется музыкальный материал, это музыка Адольфа Адана, сохраняется идея спектакля, конечно же, потому что идея Жизели и классической, и моей, о том, что любовь побеждает все. настоящую любовь, она бессмертна. И какие бы испытания на ее, на ее пути бы не становились, все равно она побеждает. Это на сцене, а в жизни вы також притримаетесь такой теории? Это не теория, это практика. Я вам заздрю. Скажите, а были у вас идеи поєднати проект, например, классического танца из с современным? Ну, вы знаете, я люблю кухню фьюжен, но я думаю, что... Даже нас любят такие себе креативные сегодня. Да, нет, ну, в принципе, я говорю на том языке, на котором я говорю, и я предпочитаю оставлять его вот такой чистоте в своей первозданности. Все равно это внутри моего языка, это классический танец есть, просто непрофессионалам этого не видно, но в основе все равно лежит классика, потому что я по образованию, по-своему, я абсолютно ортодоксальный классический артист балета. Просто зараз це вже плохо видно. Mm -hmm. А ви себе більше в майбутньому бачите як хореограф, як балетмейстер чи постановник. Якщо вот, ви мені розкажете різницю між якими трьома поняттями, ага, тобто то я вам це скажу, насправді на я на допомню Це синоніми. Mm -hmm. Загалом, а в перспективі, окрім Жизелю, світової прем'єри, яку незабаром найближчим часом зможуть побачити українці в жовтневому палаці, що в проєкті плануєте? Нові постановки? От ви знімалися в телепроєкції да, Бу, були, я по суті, щас... да, організатором цього телепроєкту танцюють всі. Я не був організатором ніколи. Але ви знімалися так? Я знімався угу. кілька сезонів. Я дуже довго. это работаю с проектом. Эмоции, да, проект. и он до сих пор есть. Uh -huh. И сейчас, готов... к сожалению, мне пришлось пропустить восьмой сезон из-за из из несовместимости графика моего. Потому То что вы меня... можете повернуться. Я хочу это сделать. и Вот прямо сейчас, вот я вот закончу с вами общаться, я сяду на телефон, <сうん. и мы будем согласовывать графики с телеканалом ЭТСТБ, потому что у меня очень большое это желание вернуться в проект. Я скучаю, честно, это как бы вторая семья. Первая семья это театр киев Балет», вторая семья это проект Танцуют все. Если получится согласовать графики, у меня очень много проектов, честно. У меня есть и проекты и в Праге, и в Белграде, и какие-то мои эти личные И в этот момент я, конечно же, не присутствую здесь. Вот. А какие зрабоспильные на украинской сцене международный проект? Не думала про это? <связывая> Вы знаете, достаточно тяжело с точки зрения организации. Я mm -hmm. не могу сказать, что я бесподобный менеджер, да. Те, що на сьогодні ми бачимо, я би сказала про це відкрито і не побоялася. Нормальний я менеджер. Я просто представляюся, який організаційний ужас, коли будуть ще привлечені іноземні партнери. Тому поки давайте обійдемося нашими українськими силами. Радо, ви часто буваєте за кордоном, ви про це говорите, і я знаю, що свого часу ви народилися у Молдові. Свого часу ви працювали і в Молдові, і в Білорусі, і в Росії. Чому саме Україна? А, чем вам интересна Украина? Тут сегодня легче работать? Да, скорее не так. Скорее можно сказать говорить, говорить о том, что э, 10 лет тому назад Украина выбрала это меня, а не я ее. Полиция <существ> нашего мецената. Сегодня вы не собираетесь <существ> ничего изменить? Нет, в лице нашего мецената, который был основателем театра Владимир это владимира это Филиппова, он предложил мне, говорит, рада, давай сделаем театр. А все что такое для хореографа, для, для молодого такое. Это, это, предложение причем ты не... развиваешься самое в украине да потому что потому что авторский. филиппов живет в киеве и несколько лет мы существовали только за меценатские деньги и это были золотые годы когда только мы набирали репертуар потом к сожалению из-за кризиса 8 9 это годов мы остались без мецената но тем не менее вот 10 лет как вы видите мы работаем мы развиваемся я считаю что Не буду сильно скромничати. Я вважаю, що Київ -балет это візитна карточка нашої страны. і то, що не стыдно показати где угодно в Європі, в Азії моченої зі м. І я рад, що ми можемо представляти Україну другую. Ви говорите, що Київ модерн балет, візитна карточка України, так і ви готові вивести театр на новий рівень театральної ієрархії України. Это мать я мать говорил такое. Так. О красивые словаки Боже, какой я умный. На самом деле, в течение всех последних лет я пытаюсь добиться получения статуса от нашего государства. Немножко не знаю, есть у вас там вопросы. Статус национального национального, конечно, потому что мы единственные. Мы единственный театр современной хореографии. Национальных театров оперы и балета их несколько. Это и Днепропетровск, это и Львов, это Одесса, это нацопера наша. Но современного театра, театра современного танца в Украине до нас не было. И не знаю, будете вы спрашивать или нет, я вижу у вас на список это вопросов. У меня было большое большое событие в моей личной этой жизни. Я думаю, что в жизни вообще искусства с этого современного танца нашей страны мне присудили Шевченковскую премию в этом году. У вас этого нет вопроса? Нет. О, вот и должно состояться буквально на днях награждение, и я это оцениваю как Достаточно высокая награда. Ну, да, я, я, я не знаю выше, если честно, в нашей стране. Э, в... Это для меня, в первую очередь, месседж, что в моем лице искусство современного танца, современного балета, оно, наконец, получило признание на, на национальном, на государственном это уровне. Потому что до меня никто из моих коллег по цеху не получал такого, такого, такого это ранга. Я очень надеюсь, что это поможет мне, поможет моему театру получить статус это на, на, национального театра современных это, это, хореографии и решить вопрос, по поводу финансирования театра, по поводу зарплат эт артистов, потому что сейчас, конечно, испытание зарплат на сегодня. зарплат муниципальный мы являемся муниципальными uh -huh. эт артистами частью это киевской муниципальной оперы, ну 3000 гривен и понимаете что такое в нашей стране прожить в Киеве молодым людям тем это более это правда, что вы доплачиваете своим артистам да. да это правда это правда я это делаю уже очень очень давно потому что э, ну реально невозможно выжить на 3000 гривен тем более очень много этой иногородних у меня Артистам приходится снимать жилье, и я прекрасно понимаю, что э, э, все артисты театра кинобалет, это, это профессионалы высшего уровня, и найти им эту работу за рубежом не так трудно. А как вы понимаете, артисты балета, в отличие от артистов драмы, от артистов кино, они не имеют языковых проблем. Танцуют. Они танцуют, uh -huh. и они разговаривают на языке танца в любой стране без акцента. Часто с э, вашей труппы э, молодые профессиональные исполнители едут за кордон. Это случается чаще, чем я бы того хотел. Угу. А хочется, чтобы э, условия их жизни и эта работа здесь позволяло им гордиться тем, что они живут в Украине, что они работают для Украины, что они являются частью национальной культуры и чтобы их существование было обеспечено, тем более что это очень небольшой театральный коллектив. Статус национальный, какие перспективы открыли перед вашим театром? А, ну, в первую очередь это, в первую очередь, конечно же, это финансирование. Я не буду скрывать, что зарплаты национальных театров им это, им это, это муниципальных они отличаются в разы. Uh -huh. Вот, э, да. И э, это позволит мне не опасаясь за будущего театра, за отток артистов э, существовать дальше, э, развиваться, ставить новые балеты и э, перестать судорожно искать деньги на, на каждую мелочь, которая нужна для, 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 для жизни и это работа театрального коллектива. Когда мы с вами говорили, что театральном театральное и вы говорили, э, пригадывая ваши слова, что театр – это дорогая играшка, которую держава моя финансировать. Да, вы знаете, и э, вообще такие виды искусства, опера, балет, современный танец – это очень дорогое. Это удовольствие, конечно же, это престиж страны. Но страна имея такой как бы, возможность гордиться этим престижом, должна понимать, что она берет на себя ответственность за финансирование культуры за финансирование этих заведений, культуры, которые, ну, чтобы, ну чтобы было потом чем гордиться. Какими своими проектами, постановками вы сегодня наибольше пишаетесь? Какие ей наиулюбленнейшие и че відбулася уже на сцене постановка вашей мрії? че это еще все попереду? Каждая постановка это постановка моей этой мечты. Если бы я не это не мечтал, она бы не появилась. У меня уже в моем багаже около сорока спектаклей. И все, все они мои дети, естественно. Но вы знаете, я всегда. Может быть, это свойственно там, как бы это человеку, я всегда люблю самого младшего. Знаете, как? То есть, вот самый, самый младшенький, самый, самый любимый. А, возможно, после этого Жизель это станет Жизель, но пока ее нету, пока она в процессе подготовки. У меня самый любимый балет – это долгий, это «Рождественский обед» на музыку Вивальди по пьесе Тортона Уайлдера. Самый сегодня молодшенький. Именно. Самый молодшенький, да, ему еще годика нет. Вот, э, э, я считаю, что замечательный совершенно спектакль. И это не ремейк, это абсолютно авторская штука. Никто в балете до сих пор эту пьесу Уайлдера не э, ставил. И это ну, просто философская история про то, как мы бездарно можем проживать свою жизнь. И о том, что надо ценить каждый, каждый момент. Бачила ваше лебедине озеро у сучасній постановці, була вражена Раскажите, таким креативним підходом. Роскажите. Я думаю, після студії буде така можливість, оскільки залишається дуже мало часу. Своїм хореографом вас э, називала Молдова, Білорусь і Росія, повертаючись знову до країн пострадянського простору в Україні. Відчуваєте себе вдома? Звісно, це мой дом. Це в першу чергу мой дом фізички, як человека, а як творця, як э, хореографа, мой дом, это театр Київ, модернбаліт. Чи это... важаєте себе успішним і щасливим? Счастливым – да, успешным – не, мне решать. Что потребно для того, чтобы быть успешным? Ну, если хотите мой рецепт, просто работать честно. Много и честно это, работать. У меня обычно мой рабочий день, это начинается в 10 часов, это утра, а заканчивается в начале 12 ночи. И Вот так каждый день и практически без выходных. Но вы счастливы с того, Конечно, что вы постоянно в работе? Таким Я... чином и народживаются шедевры? Нету рецепта. <Achoable> <с expenses> можно можно <mo> <служие> работать <foam> <olabilir> 25 часов в день, если нет таланта, то ничего не произойдет. Тут надо, чтобы было стечение нескольких и успех, и удача, и везение, и талант, и хорошие артисты, и хорошее финансирование, опять же, все вместе, тогда получается шедевр. Дякую вам за шоу. Думаю, що таких шедеврів буде безліч. Спасібно і неодноразово ми ще будемо спілкуватися у цій студії. Бачити раду поклітару на сцені національного вже Київського театру опери і балету і сучасного театру Київ Модерн Балет. Спасибо, огромное вам. Я дякую вам за розмову. Раду поклітару, провідний хореограф, балетмейстер, засновник та художник керівник театру Київ Модерн Балет. Був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.